к нам заказчики, когда приходят, они же приходят с чем? Ну, по сути, с проблемой, да? У них одна большая проблема – это ремонт. И эту проблему решаем мы. И чтобы эту проблему решить, у нас тоже должны быть нормальные условия для работы, тот же быт. Также помещения все должны быть максимально свободны, не захламлены мебелью, там, еще чем-то, каким-то личным имуществом, чтобы можно было нормально отработать без риска для, опять-таки, повреждения имущества самого заказчика. А это, кстати, очень важно.